Так, дорогие друзья, вот мы уже приехали в Большое Утреннище, искупались. Очень хорошо, здесь классно. Лежим сейчас на таких лежачках, короче, Кока-Кола. От Кока-Колы такие лежачки здесь. Так классно, здесь море там. У моря шторм большой очень, ну как большой, по 10-бальной, я так скажу, на 4, можно 5. И сейчас уже скоро еще пойдем купаться. Ну, я хотел море еще поснимать вам, но море очень, шторм прошел и очень грязное море. Так что, мне кажется, не стоит поснимать даже. Может, просто поснимаю чуть-чуть так море и все. А все остальное потом будет. Да. Такие лежачки здесь, сидушечки, разные сидушечки, сиденья здесь, так классно все. Оборудовано. Ну, не знаю, это вроде платные, но мы зашли там бесплатно, так быстренько забежали. Хрен знает. Посмотрим. Так красиво все здесь. Кайф. Чисто кайф, кайф. Черные глаза, ага, ты обо мне только сейчас узнал ты, что моя душа горит, словно солнце, и наружу рвется в небеса. Эти черные глаза, я таю, о тебе только сейчас узнаю, что твоя душа горит, словно солнце, и за мною рвется в небеса. Зазвучат снова песни мои. Вот это идет! Что вообще? Посмотри, там на видео, как я телепала. Как хорошенько мы искупались, вообще классно, четенько. Хорошо, море такой штормик. Сейчас еще пойдем раз искупаемся и, наверное, поедем уже. Сейчас еще раз искупаемся и поедем, наверное, уже домой. Да? Да, вечерок. Суко? В следующий раз поедем в Суко. Да. Мы не успеем съездить уже. Уже время много. Часа уже 4, может, пол-5. Кушаем. Так, ну что, хорошенько покушали мы уже. Наверное, меня сейчас будет плохо слышно. Ветер сильный дует. Ну, если будет плохо слышно, я просто подпишу в аннотациях, что я говорил. Ну, что я могу сказать. Уже времени 4:30 почти. И скоро мы будем отправляться уже в Анапу обратно. Сегодня вообще передают дождь. Пасмурно что-то стало сразу. Ну, море очень грязное, я скажу. Вчера было хорошее, говорят, здесь еще посниму чуть, может, дороги. Если что, что-нибудь вечером поснимаю еще. Все, встретимся уже в другом кадре. Да. Такой вот красивый вид здесь. Заехали сейчас на какую-то смотровую площадку. Просто рядом будет наша любовь. В твоей помаде мокрый асфальт учу глазами. Без тебя не могу, но ты же знаешь, если ты со мной в этом мире, тогда без сомнения каждая секунда в жизни имеет значение. Если ты со мной в этом мире, тогда без сомнения каждая минута в жизни имеет значение. Классно. Просто супер. Переменно облачно. А он, наверное, какой-то пляж.
А это, говорят, знаешь, какой пляж? Это, говорят, типа это, как его? Дикий. Дикий пляж, да. Ну, видишь, Дикий пляж. Там мусорка, там все. За 50 тысяч спустился сюда. Вот туда. Да, я спустился. Ну не в шлепках. Дикий пляж. Ну. Там вообще народу почти никого нету. Человека 3 сидит и все. Мусорка какая-то там. Короче, не очень. А тут кайфово. Подъехали к такой вот горе мы. Так что высоко, красиво. Страшно, что валится она, конечно же. Они маленькие камни порушенные все. Тут будешь, блин, скользить долго и нудно. А, о, лянь. О, лянь как. Камушки так стоятся. Ну страшно, когда обрушится, реально он стоит там. А ну, что ты кидаешь, Денис? Сейчас они... Провоцируешь, вот возьми сейчас каменюку, И все валится. Ну и нафиг, хватит кидать, Денис, ты чё? Сейчас как все валится. Ладно, пошли туда на смотровую вторую площадку. Надо было сфоткать ту расслойку. Потом будем идти назад. Давай, иду. Прямо сейчас упадет, мама. Где? Сейчас упадет. Смотри, иди сюда, тут сюда. Я вижу горы, тут видно все горы. Видно все горы, смотри. Давай. Вот смотри, вот так вниз, и вот так повернешься, вот это. Да, вот классно. Смотри, Давай, посмотри, вот давай, это давай. и вот та зелень. Давай. Да я знаю. Оно ж снимает, на. Нет, это туда опять. Давай. Не видно там того. Твои невинные сны, как ледяной артефакт, всегда расскажут о нас, они сильнейший экстракт. Дорога кончилась здесь, а впереди лишь туман, и нас отпустит, поверь, мы обойдемся без ран. Ты раб моих ног, ты. А вот это хорошо, страшно, что обрушится, реально. Машина становится когда. Оно вдаль видно. На компьютере будет хорошо видно. Да. А вот это Классно. Там, да? А это место реально тоже какая-то низменная такая прикольная. А ты же там катаются на этих, на квадроциклах. Подай бери камеру. На квадроциклах катаются там, смотри, я покажу. Вот квадроклуб, блин. Квадро. Смотри, там кататься низменная, блин, на квадроциклах, видишь, там дороги. Ты вот так, в панораме, вот так насобираешь. Оно все видно, мам. А ну Я смотри, сам панорама. на фоне этого я сфотографирую одну гору. На фоне опеля, как его рекламируют. Очень классно вообще здесь, красиво. Такой воздух, прям хочется дышать и дышать, вообще классно. Там такой порт какой-то, не порт, а там дайвинг, походу, клуб. Такие здесь дорожки там. Вот кататься на квадроциклах. Хвойный, кстати, лес, какая-то хвоя. Пахнет прям классно, вообще супер, просто супер. Что, фотографируешь? Сейчас поедем. Да, ребятки, мы в Анапе. Нет, есть? где мы сейчас находимся? Между Анапой и Большим. Вот туда встань, так я тебя сейчас чуть-чуть. Ара. Едем обратно домой. The serpent to death crawling under your skin. If I take a bet, you can guess who gon' win. I walk in the jacks without no protection. I function in hoods every city I'm in. I'm that great vocal gorilla out the concrete jump. Looking from the dope cause I just shot a ball. Scarecrow make the chopper drum shots wrong. Scarecrow got the dope game from home. Step up for the drug double bitch. Better watch the side that you pick it. Snakes start hissing, heads go missing. Внимание! Начали! Вот так в Анапе проходит день физкультурника. Она же лучше, когда дальше. Денис, куда мы двигаем? Не знаю. Как ты не знаешь? Да, я уже видела. Давай. Куда мы двигаем? Не знаю куда. Как не знаешь? Ну, куда идем? Куда идем? Идем, не А куда? знаю.
Идем. Идем? Хорошо. На набережную, да? Да. Давай. А ты куда? А, ладно. А? 44. Вот мы уже подошли к набережной Анапы. Сейчас я все покажу. Take a bet, you can guess who gon' win. I walk in the jacks without no protection. I function in hoods every city I'm in. I'm that great one gorilla out the concrete jump. Looking for the dope cause I just shot a ball. Scarecrow make the chopper drum shots wrong. Scarecrow got the dope game from home. Step up for the drugs of a bitch. Better watch the side that you pickin'. Snakes start hissing, heads go missing. Rest in peace till the ones I'm killing. Teeth keep drilling, codeine spilling. Blood on my linen from the cuts. Never in the hot boys at the crib with a mouth full of scripts. Body bag zip when the gun have a clip. Ruby level down. Это просто морской порт Анапы. Ruby level down. Ruby gun double level double promotion. I got the dojo never blend up gas on the board. Kick back never boy flick gas to the short flick gas to the sport. Ruby wrestles devil and a 7-1 but Ruby can't afford to move to one hood just yet. 7-1 dragon with a fiery sword to the neck. He got the flame, he got the dead that's the right from the red heaven that you like that. Вот такой вот отель «Золотая бухта». Вот такой здесь красивый закат. Пирс такой. Мы уже прошли чуть дальше. Сейчас, наверное, будем возвращаться назад домой. Да, конечно, вечером здесь очень красиво. Закат, конечно, очень клевый. И отправляемся опять мы домой уже. Не домой, а в парк. В парке погуляем чуть-чуть и пойдем домой. А пока чуть покажу вам закат еще раз. I just fucked your bitch in some Nike flip-flops. Whip the dope so hard until my fucking wrist lock. I just got a bundle of the hair on out the east. Break it down and cut it, now I got a quarter key. Smoking Indo dope, no you can't hit the soap. Cocaine chopping slow, I got that drip going down my throat. Always justified to get my urges satisfied. So let me clarify. It's a Southside suicide. Buffet boys, we worldwide. Global to the day I die. I love to see my bitches cry. It gets me off. Baby girl, you getting lost in the sauce. I don't talk to nobody, I don't got a boss. You saying you gon' shoot me, you don't got the boss. Or the guts to bust me in my tempo. Why these rappers so sentimental? Wake up in the morning like what was I meant for? All of these hoes be trifling, all of them hoes is nymphos. They could fuck, but don't give them my info, no. Да, вот так вот. Ладно, все. Это, наверное, концовка моего влога. Всем пока. Ставим лайки, подписываемся на канал.